Добрый день, друзья! Середина лета. Уже июль покатился вниз, а вместе с ним и покатилось лето с горочки. Курортники наши отправились на моря, плывущие. Марио. Давай, снимаем. Бархатный сезон в начале. Нам, к сожалению, это не выходит. Отпуск в очередной раз откладывается, потому что наши растушки требуют ухода. В каком они состоянии сейчас, я хочу вам показать в этом видео Танино поле. В целом оно выглядит как-то так. Наш помидор подрос. Стоит зеленое, красивое поле. Достаточно заменить одну боку, и можно представить, что мы на море. Начинается дозревание.
Первые ярусы у нас начинают уже краснеть. Верхние ярусы наливаются. Урожай, наш урожай, делает заявочки на хорошие. Конечно, очень зависит от погоды. Если не грянет обширный фитофтороз, с которым мы не справимся, мы будем с большим урожаем. Завязей много. Завязь хорошая. Одна маленькая проблема. Ввиду предыдущих дождей на нижнем ярусе многие помидорки не выдержали слишком большого обильного увлажнения и полопались. Ну, к счастью, этого немного. Этого немного. Вот они здесь какие. Вот такое наше помидорное поле. Это первое. Вот это я имею в виду. Все это нерегулярности поливов. Но их отрегулировать нельзя было у нас. Были дожди. В это время Ивано-Франковщину выбивало градом. Да и много Одесса плавала не только в море. Вот. И в России тоже Ростов затапливало. Дожди были довольно обильные. Благо наше Полесье пропустило это увлажнение довольно быстро. Вот. И уже через каких-то пару дней это все нужно поливать. Вот такие наши виды на урожай помидорного нашего поля. Мы довольны. На сегодняшний день завязей много. Помидор наливается хороший. Вот, конечно, не без потерь, про которые я вот говорил. Ну, война без убытка не бывает. Это все закономерно. Все-таки поле есть поле. Это не теплицы. Как видите, наши помидорки растут, наливаются, обещая нам хороший урожай. Здесь у нас капусточка, ряд поздний. Вот. Здесь дальше тоже помидорки. В целом поле у нас выглядит вот таким образом. Хорошее поле. Входим на территорию перца. Перец тоже наливается, довольно крупный. По многу, по сути дела, он большущий. И вот здесь фактически мы сравнялись где-то и с югом по перцу. Вот, уже тут через какие-то недельку-две максимум будет
идти дозревание. Вот сейчас он уже находится близко к технической спелости. Вот. Ну, дальше продолжает, в принципе, завязываться. Время у нас еще есть. Вот такое оно у нас поле. Благодаря усилиям Тани оно находится в идеальном состоянии. Перец разной величины, ну, в зависимости, как завязывалось. Вы знаете, что у нас весна была, конечно, очень непредсказуема, холодная. Вот еще некоторые только зацветают. Но в целом мы, конечно, довольны. Да и как можно не быть довольным вот таким красивым, по сути дела, накоплением. Это же еще, я вам скажу, это еще рост. Он уже по размерам довольно приличный. Но еще он будет, ну, где-то, может, недель-две накапливать. Это куповидный. По сути дела, большой по размерам будет. Вот таким образом у нас накапливает продукцию перец. Там дальше у нас перец гигант. Вот. Ну и дальше, как бы сказать, помидор второй очереди. Это немножко позднее. Хотя и здесь уже есть, которые на нижних рядах. И уже даже дозревание какое-то есть. Но в основном, конечно, здесь еще зеленый. Зеленый — это несколько другого типа помидор. Вот. Но тем не менее здесь тоже есть. Нижний ярус уже наливается. Довольно обширно. Сам вид у него прекрасный. Вот. Уже мы сделали первую ему защиту, обработку в защите. Вот. Виды хорошие. Налив идет хороший. Вот такое оно у нас Танино поле. С помидорами. Ну и здесь наши арбузы. Арбузы, конечно, поздних сроков посева. Знаете, раньше нельзя было, потому что было очень холодно. Но, тем не менее, они уже набирают. И в дальнейшем у нас будет, по сути дела, уже проходит цветение. Вот, покудова еще мужские соцветия. Ну, всегда кавун начинает с мужских соцветий. Женские вступают немножко позже, чтобы потом было чем опыляться. Ну, в общем-то, он уже на этой грани завязывания. Вот такое оно наше Танино поле. Кому понравилось, ставьте лайки. Кто не подписался, еще подписывайтесь. Комментарии мы будем продолжать о том, что у нас здесь творится на наших полях. Кому интересно, смотрите. Здесь сливки у нас. Ну, это, в принципе, туда позднее, к началу, когда начнутся люди закрывать на зиму. Ну, в целом помидор неплохой, как и в целом поле. Как и в целом поле. Труд наш не напрасный. Хотя и жалко,
что поле мы не можем заменить на море. Вот таким образом. До новых встреч!